жир в области талии. Иными словами, его фигура становится женоподобной. Появление характерного пивного живота говорит о том, что у человека развился метаболический синдром, то есть нарушение обмена веществ. А алкоголики – это уже не мужчины, так скажем, да, то есть вопрос о деторождении там часто, это не только эректильная дисфункция, это просто уже гипогонозизм есть такой термин, а это отсутствие выработки, ну, сперматозоидов окончательно, скажем, или их вообще мало, или они не работают в нужном количестве. Я отлично себя чувствую, как полноценный мужчина, у меня все в порядке. И я не испытываю никаких затруднений в этом плане. Тело женщины тоже меняется под воздействием алкоголя. У нее также растет живот, а фигура становится мужеподобной. В итоге мы все, и мужчины, и женщины, становимся лицами некоего среднего пола. Я могу выпить литр коньяку под хорошую закуску, буду адекватным, нормальным человеком, без угрозы для общества. Меня не будет тошнить. Меня совсем никогда не тошнит. Дело в том, что утрата рвотного рефлекса, то есть естественная защитная реакция на алкоголь, это на самом деле плохо. Потому что организм таким образом сопротивляется опьянению и как бы подсказывает нам, что привыкать к алкоголю, алкогольному опьянению не нужно. Красное вино – это, в общем-то, и вкусно на самом деле. Помимо этого, это еще и полезно. Ну, опять же, мы говорим в небольших количествах, да, те же там бокал 2 в день. Полезно для сердечно-сосудистой системы, это вымывает холестериновые бляшки, повышает гемоглобин. Мне так хочется людям сказать, не растворяйте свои мозги этиловым спиртом, потому что они вам очень сильно пригодятся в этой жизни. И вот этот миф о том, что употреблять алкоголь там в каких-то дозах, чтобы были чистыми сосудами,